Россия 9905. Вас на двойку слышно. Северо-запад контроль, это Россия 9905, как слышно? Вот теперь отлично. Снижайте 60-й эшелон, 28 правая. После равнира ожидайте ускорения. Вас понял, снижаю 60-й эшелон, рассчитываю после рунира викторения Россия 99. Россия 9905, рабы 28 правой, подтвердите, пожалуйста. Россия 9905, да, 28 правой рассчитываем. После рунира викторения ожидайте. Вас понял, 99. 40 план направили, у нас были проблемы с подключением. Вернемся, на 10 левую, смотрим комментарии, вас где-то не видели, поэтому решите через 10 левую, разворот справа на Браво 6. Глубо 40. Хорошо, 10 лево будет на взлет, только придется подождать тогда пару минут. А, нет, может быть успеете. Зайдите, там борт просто мне подходит на 28 правую. Глубо 40 готовы подождать на предварительно. Хорошо, тогда ответчик 5701, 10 лево, выход чудо 4 дельта. Сколько 5701 установили, 10 лево, чудо 4 дельта рассчитываем. Глубо 40 разрешить предварительно. Глобус 40. Дайте на 10 лево, разрешает по магистральным валам. По магистральным валам занимаем предварительно 10 лево, глобус 40. Россия 9905, снижайтесь 50 эшелон, влево курс 360. Снижаясь 50 влево 360, Россия 9905. Глобус 40, а будете готовы без остановки взлетать? Глобус 40 точно так готовы. Отлично, Глобус 40, занимаете исполнительный 10 лево, взлет по команде. Взлет по команде, занимаем исполнительный 10 лево, Глобус 40. Как вы первоначальный набор, подскажите? Глобус 40, первоначальный набор будет 900 метров, после взлета правым сразу на чудо. Глобус 40 записано, после взлета 900. После 200 метров сразу же правильно сюда. Россия 9905. На текущем курсе снижаемся 900 метров по давлению. Кирнич. 10.05 гектопаскалей. Россия 9905, вас понял, снижаюсь 900 по давлению 10.05. Глобус 40. Это на старте штиль. Взлет 10 лево разрешаем. Записано условия, 10 лево взлетаем, глобус 40. Россия 9905, на текущем курсе снижайтесь 600 метров. Россия 9905, я вас понял, 600 метров снижаюсь. Глобус 40, взлет произвел, 10 лево, право на чудо набирает 900. Глобус 40, контролирую по вторичному курс чудо, набирайте пока 100 эшелон. Курс на чудо набираем 100 эшелон, глобус 40. Глобус взлетает.
Россия 9905, слева по борту, наблюдаем борт, визуально. Россия 9905, да, на 9 часов борт залетающий здесь слева. Россия 9905, там мы расходимся, в порядке, да? Россия 9905, если бы у меня не было безопасных интервалов, то взлета просто бы не было бы. Вас понял, спасибо. Россия 9905, влево курс 300 градусов, заход сразу влево разрешаем. Влево 300 градусов, заход разрешен, 28, право, Россия 9905, спасибо. На глубу 40. Разошли, расходитесь с бортом, набираете повторить 350. Набираем эшелон 350, курс на счету, глубу 40. Заход разрешен. Дамы и господа, мы готовимся совершить посадку. В связи с этим мы выключаем основное освещение в салоне. Просим вас не беспокоиться. Это обычная процедура при посадке в ночное время. Благодарим за внимание. Давайте, 905, давление 17 левее, 1700, продолжайте заход 28 права. Россия 9905, вас понял, продолжаем. Ситуация в Киргизстане. That's 25. Россия 9905, литр на старте и посадку 28 права разрешаем. Россия 319, ой, сори, Россия 9905, вас понял, посадка 28 права разрешена. Flat 30. $500. $400. $300.
Minimums, minimums. 200. $100. 50, 40, 30, 20, 10. Россия 9905, посадка. Лево набрал 5. Вас понял, Леон, набрал 5, Россия 9905. Дамы и господа, наш самолет совершил посадку в аэропорту назначения. Просим вас оставаться на своих местах и сохранять ремни пристегнутыми до полной остановки самолета. Благодарю за внимание. Россия 9905, 28 право освободили. Россия 905, у вас сценарий обновленный с новыми форматом стоянок? Ну, вроде да, первая и вторая вроде большие, они, да, на первом перроне? Нет, у нас первый, третий, пятый, седьмая, девятая могут быть большими, если в новом варианте. Справа нет. По возможности давайте тогда первую займу, сейчас по Браво 5. Хорошо, давайте теперь вы по магистральным Браво 7. На будущее поставьте на обновление, а то мы уже с составом немножко уже не работаем. Вас понял. Вместо России на 905 в более новом размещении стоянок на 763 ставить на 7-9 стоянки, там по размеру как раз. Хорошо, я понял, у меня просто сценарий старый для девятки, я в десятки летаю там с конвертом. Да, ничего страшного, мое обновление будет прекрасно работать в 10-м сценарии. Даже полоса предусмотрена для работы в 10-м сценарии. Россия 9905 на стоянке номер 1. Выключение. Дамы и господа, наш самолет совершил посадку в аэропорту назначения. Россия 9905, добро пожаловать домой. Спасибо, пожалуйста, нам фоном. До свидания, экипажем. Большое спасибо за управление. С Новым годом. До новых встреч. До свидания. Россия 9905.